сегодня мы будем снимать продолжение. Короче, как горит камень, как мы его разжигаем. У нас Спайдермэкс все в депрессию, но теперь Вышел. нямсик Да, все я вышел из спас. депрессии. Да, я тут сейчас будем, смотрите, вот горит. А палочка? Можно Палочки смотреть от только на чипиков. две А палочки от вещи. чипиков. На две вещи. На падающую воду и на огонь. Кстати, Серега Бло, поприветствуйся. Черный бумер. Здрасте. Черный бумер. У тебя такая кликуха. Смотрите. Тепло идет. Если на этом видео надо соберется убрать 100 влажность, лайков, да? я снимаю шляпу. О, помнишь? Дело в шляпе. Да. Будет дело в шляпе. Если вы с начала нашего канала вы могли видеть видео, которое мы удалили. Прикольно? Пришлось их удалить по тупости. Если вы его видели, вы его могли видеть, это просто... Это очень прям... Очень такая информация. Вы можете своим друзьям рассказать просто, понимаете? Но если вы не успели его посмотреть, извините, оно уже удалено. Ну да, но это были такие видео. Не очень. Тупенькие. Спайдернекс, выключи, пожалуйста, свет. Щас. Подписчикам не видно. Жарко. Нямсик. Всем привет. А я, кстати, Я, кстати, гулял, и меня не было. Короче, вот мы продолжаем. Смотрите, посмотрите, как горит камин. Я просто такая ходить не умею, как мой тот дурик. Да и его вроде уже... Я не хочу это говорить. Вы сами можете посмотреть видео. Скажу, если вы наберете 50 лайков, вы это можете только не не посмотреть. ел. Видео о грустном называется. Нет, а другого. Вишневого возьми. А вот я взял. Ладно, скажу. Ты взял такой, Я а убить есть памсика. такой А? красный. Все, я убить памсика. Больше ничего не знаю. Всё. Дайте еще один. Да нет, может и не. Памятник умел от Ну, отсталости. другой Ну, да. торт. А, есть еще А вот там есть такая еще пластик? штука. Щас. Пластик, наверное, весь сгорел. Ну да. Пластика нет. Серега Бло кусает толстик. Серега Бло очень холосый. Смотрите, камин. Всем привет, ребята. Короче, мы, возможно, снимем вопрос-ответ. Если вы будете писать комментарии. Если вы будете писать комментарии, хотя сейчас мы не можете писать комментарии. Смотрите. Я в Германии задержался ненадолго. И в итоге пришло мне, из-за того, что на Украине война, я к своим тут знакомым приехал. Вот тут живу. Потом будем снимать вроде отдельно. У нас Оператор живет... отдельно, я отдельно. Спайдернекс живет у оператора. И вот Мирка. Мирка Бро. Поприветствуйся. Мирка Бро ушла. Возможно, кстати, еще будут выходить обзоры. Это будет возможно, кстати, вот я тут Бубу смотрю. Я, кстати, очень похож на Бубу. Бубу. На бебру. Ой. У меня уже было сегодня день рождения. Сегодня у меня день рождения. Ой, ай. Ой. Нямчик, все с тобой хорошо? А ты покажи ребятам, какой тебе PlayStation подарили. Покажи. Ну покажи. Пожалуйста. Ну, Нямсик. Все, оператор на тебя обиделся. PlayStation 4 Slim мне подарили. На 500 гигабайт памяти. Какой яй? Смотрите, вот такая у нас, вот такую памсику, нямсику, слимку подарили. Ой. Нямсик, ты что мне на рожу падаешь? Нямсик упал мне на рожу. Оператор, что ты отрыжки делаешь? Это не я.
Кайда. Ты хочешь стульчик куда? Я. Покажи, куда. Ой. А куда? Куда? Мирка бро плачет. Покажи, куда. Покажи. Иди покажи бабушке. Савик, отойди, она хочет стульчик. Спайдернекс. Сюда? Сюда? Я. А куда? Вот нормально, скажи, потом будет. Пойдемте к камину. Она к камину хочет. Камин. Вот этот возьми. Куда? Показывай. Иди покажи. Вот такое чуть вместить колесо. Куда? Сюда? Короче, мы остановим видео, когда камин догорит. Сюда? На. Я.